Ребят, мы уже снимаем, так что вы готовьтесь. Все, пишем. А потом ребята молдаване вырежут. Давай, по новой. Мы находимся на юге Таиланда. Сегодня здесь люди празднуют день рождения Артемия Сурина. Я здесь, бля, небоскреба, я маленький такой, блядь. То мне страшно, то мне грустно, то теряю свой покой. Я сейчас нахожусь в волшебном месте. Находимся в Крыму, в городе Миржи, рядом Шумит водопад. Пишу со Львова, хотя в этом году уже был в 8 странах. Почему здесь лошадь? Пока знатоки думают. Мы решили тебя поздравить с днем рождения. Особенно я хочу поздравить тебя с днем рождения в свой день рождения. Вы сначала выдохните. Значит, в камень. Тёма, дорогой ты наш человек. Я поздравляю тебя с днем рождения. Поздравляю с днем рождения. Тёма, с днем рождения. Поздравляем с днем рождения. С днем рождения тебя, человечище! Тёма, с днем рождения! Привет из Грузии! Значит, с днем рождения тебя! Судя по надписи на футболках, этот чувак уже заебался поздравлять всех с 33-летним. С днем рождения! Я желаю тебе не потерять в своей жизни какой-то путеводной звезды. Чтобы каждая секундочка твоей волшебной жизни приносила тебе радость и удовольствие. Всего тебе самого яркого. Вот ты стал мне другом. Реальным другом, на которого можно положиться. Ты всегда был такой мужественный, такой мощный мужчина. Заставляешь о чем-то задуматься. Ты справжний и всему твоя сила. Желаю море счастья. Новых стран, новых маршрутов. Двигайся, развивайся дальше так же. Я уверена, что все будет очень хорошо. Только больше. В разы больших событий, мероприятий, эмоций. Счастье, вдохновение и удачи на твоем пути. Счастье, деньги, здоровье. Счастье, деньги, здоровье. Счастье, деньги, здоровье. Ну и счастье в личной жизни. Обнимаем! Спасибо большое за то, что ты вот... Прожигаешь сердца. За возможность видеть жизнь под другим углом. Я очень это ценю и благодарен тебе за это. Я желаю, чтобы в твоем сердце поселился огонек, который со временем перерастет в пламя под названием любовь. Поэтому желаем тебе размножаться. Задать правильный твой мощный импульс всему миру. Мы где надо поддержим, поможем, подскажем, не знаю. Ну, в общем, сделаем все это росло. А мы, походу, и это очень круто. Всегда новых классных идей. Тёма, любви тебе и счастья. Поздравляю и желаю тебе не париться. Есть такое выражение: если ты в офисе не можешь в шортах пить пиво, значит, ты куда-то повернул не туда в своей жизни. Я уверен, что ты повернул пару раз очень даже туда. Я очень рад, что это произошло. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Тёмка, happy birthday to you. Те шарики улетают для тебя. Ура! Ну что? Так, ну, раз, два, три. Что включи? One life. Да? Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. One life. One life. Живите в кайф. One life. One life. One life. One life, Бразила. Я хочу поздравить тебя с очередной годовщиной дня рождения и сказать тебе следующее напутствие, может быть, что ты являешься единственным наследником и продолжателем нашей семьи.
Поэтому на тебя возлагается большая ответственность. Во-первых, за продолжение нашего рода. А во-вторых, за то, чтобы прославлять его. У тебя фамилия одна и жизнь одна. Поэтому, как зеницу ока, береги свою фамилию и свою жизнь. Мы находимся в прекрасном городе Севастополе. На диораме подсказывает жена. Я хочу сказать, что нашу фамилию прославил еще Пушкин 200 лет назад. Поэтому будь достоин нашей фамилии. Суриных в Украине немного, но знают о них многие. Поэтому я хочу сказать, что гордись этим. И еще, у тебя возраст Иисуса Христа. Поэтому будь мудрый. Относись к людям по-человечески. И самое главное, люби жизнь. Вот это такое мое короткое обращение. А мама продолжит. Я желаю тебе, сыну, счастья. Все, больше ничего не желаю, чтобы ты был счастлив.